министр иностранных дел сказал, ребят, мы вам там сигнал-то послали, речник, да, да, но если вы не поняли, мы можем еще послать сигналы. Вопрос, куда эти сигналы полетят, ну, это такая интрига на некоторое будущее, чтобы они еще немножко подумали. При этом интервью, обратите внимание, максимально деликатное. Лавров делает все, чтобы продемонстрировать. Мы на разговор настроены. Мяч в самом деле на стороне США. Ну а далі кремлівський кінь почав говорити про переговори щодо завершення війни. Мовляв, вони готові домовлятися, але за умови, якщо Україна прийме капітуляцію. Ну, слово капітуляція він не озвучив, але озвучив черневий путінський ультиматум. Я ж нагадаю: тоді Путін вимагав, щоб Україна віддала йому чотири регіони, включно з обласними центрами і Крим, щоб ми зменшили чисельність збройних сил. А ще, за словами диктатора і його посіпак, наша держава повинна офіційно відмовитися від вступу до НАТО. Тож, це аж ніяк не про мир. Це стандартний набір агресора. Херсон ми все одно заберемо, Запоріжжя теж заберемо. Только какой ціною для них, не для нас? Ми готові на эти потери. а вони готові? А тоді возникнет второй вопрос. А надо ли нам будет тогда останавливаться и снова им предлагать мир? Ради чего и кому? Снятие всех санкций. И тогда давайте жить дружно. А им часть Харьковской области, пожалуйста, заберите. Ну, и, так сказать, главное... То есть нам капитуляция Украины или вам будет хуже, так? Сейчас я, я закончу. Я вот, да. Глав... своими именами назову. главное. Сохранение государственности. Ну да. И это важнейший и то, которое они могли бы получить. Сохранение государства. Ну, в виде презентации можно ему еще корзину кокоса дать, просроченному Зеленскому. А так вообще вот примерно такое. Но самое главное в этом деле, что, кстати говоря, не надо называть коллективный Запад. Понимаете, я согласен, например, с заместителем представителя Совета Безопасности нашего, Вот надо їх так і називати. Вот если они не согласятся на то, що їм предложил наш президент. А, вот, так сказать, то тоді условия будуть другими. Але знаєте, головний кінь Кремля Лавров все ж вміє гарно перевзуватися у повітрі, бо ще до цього інтерв'ю його риторика була дещо іншою. Він говорив, що переговори мають враховувати інтереси двох сторін, а не лише Росії. Мы готовы к честным переговорам, как сказал президент Путин. Он, правда, посоветовал хозяевам Зеленского для начала заставить его отменить декрет, который запрещает вести переговоры с правительством Путина. Но мы к переговорам готовы при понимании, что они будут вестись на основе законного учета, всеобъемлющего учета законных интересов каждой страны. Тож не виключаю, що і цього разу вони почнуть змінювати свої думки. До речі, дехто з пропагандистів вже зараз пропонує не бути такими категоричними, а йти на поступки. России нужно будет выбирать. Или Россия получает, грубо говоря, все, что хочет, и все, что запланировала, но санкции сохраняются целиком. Угу. Или Россия получает какую-то договоренность, идет на какие-то поблажки в адрес Украины, например, сохраняя ей военное присутствие на западе страны, не в Киеве, и в ответ получает снятие ну, санкций. потому что какие вокруг как снятие каких санкций? Я потому что из того, что я Нет, читал, какие-то американские ну, смягчение, ну, а, смягчение в отношении каких-то банков наших, двух, Нет. трех, может быть, основных подключений их обратно к этому свифту но ну, вроде эти банки С... и без свифта не умирают испытаются нормально работать есть те предложения которые опять же приходят оттуда это какие то мелкие крошечки от большого пирога, который нам так и быть готовы кинуть, чтобы мы приняли вот эти все условия. Нет? Ну, как на это смотреть, я бы не считал это мелкими крошечками. Вот ввели санкции против Газпромбанка, и рубль довольно сильно от этого пострадал. С санкциями не нужно как бы шутить, как и на членов НАТО. Так и не нужно слишком серьезно к ним относиться. санкции это плохо. Нам надо, чтобы их сняли. Я вообще не склонен шутить, как вы знаете. Никогда этим не занимаюсь. Вы даже анекдот рассказываете каждую передачу. Это мудрости. В общем, в России придется выбирать. В першу чергу, якщо що касається санкцій, в першу чергу це самоліти. Слушайте, ви самоліти вот, прям... та опасності, uh -huh. которая через несколько літ встанеть. Да -да -да, так вони говорять, бо не знають, як буде діяти Дональд Трамп. А він може діяти не в інтересах Росії. Агентство Reuters пише, що сам Трамп ще не приступав до розробки остаточного плану мирного врегулювання. Головна робоча група з цього питання ще не збиралася. А от члени команди республіканця обговорюють ідеї щодо України між собою, ну або приватно із Трампом. Зрештою, як заявили радники, мирна угода швидше за все залежатиме від прямої особистої участі Трампа, Путіна та Зеленського. Пише агентство. Один із колишніх співробітників адміністрації Трампа, який зараз входить до команди республіканця. Повідомив Reuters, що існують три основні ініціативи: пропозиція майбутнього спецпредставника по Україні Кіта Келога, план обраного віцепрезидента Джей Ді Венса та радника Трампа Річарда Гренла. Щоправда, усі вони відкидають членство України в НАТО. До прикладу, план Келога передбачає заморозку по лінії фронту та примус сторін до переговорів шляхом регулювання постачання військової допомоги Києву та зняття санкцій з Росії. План Венса включає демілітаризовану зону по поточній лінії фронту, яка буде ретельно укріплена, щоб запобігти подальшому вторгненню Росії. Ну а Річард Гренел у свою чергу пропонував створення так званих автономних зон на сході України. Але судячи з того, що пише Reuters, жоден із планів Трампом поки що не схвалений і навіть не розпочато докладного обговорення. Скільки давні говорять, що Украинская оборона вот-вот рухнет, вот-вот рассыплется, что говорят уже много недель и с ними месяц. Что-то она не все, никак не рушится и не рассыпается. Они согласованы. Готовит Россию к принятию перемирия на их условиях, которые будет объявлено как поражение России. Но что нам, цели нашей операции СВО, денацификация. То, что предлагает никакой донацификации, ну просто никакой, абсолютно, там даже слуха об этом нет. Демилитаризация. Фактически нет никакой демилитаризации. Более того, вопрос о НАТО решается как-то через 10 лет. Вот через 99 лет, я понимаю, это дипломатический ход, что там будет через век. А на 10 лет отложим. Это все ерунда. Более того, вводятся войска НАТО, де-факто, на территорию этой большой России, Малороссии, которая сейчас называется... Ну, входит... это их фантазии, да? Мы не обсуждаем эти планы. Нет, но они же говорят, что это будет их позиция. Они... Все выступают. Кто из европейцев против этого? Французы за, немцы за, Великобритания за, сами, э, Зеленские из компании за. Америка так что-то молчит, но она понимает пока эту позицию. Говорит, что Трамп скажет, что я не знаю. Следующее. То ся фактично окупація, та НАТО просто приблизилось к нашим границам що більше. І звісно, это буде всюди розкручуватися як пораження Росії. Я лично, якщо по цьому сценарию підуть, я теж буду так рассматривать. Ого, які цікаві заявочки пролунали в ефірі у Скабєєвої. Неочікувано. А знаєте, чому вони так заговорили? Бо непокоїться через зустріч глави офісу президента України з командою Трампа. Як повідомляє Wall Street Journal, напередодні керівник ОП Андрій Єрмак зустрівся не лише з Кітом Келогом, обраним Трампом на посаду спеціального посланця з питань Росії та України, а і Майком Волцем, майбутнім радником із національної безпеки, і також із новообраним віце-президентом Джей Дівенсом, високопосадовці намагалися напрацювати єдину позицію щодо врегулювання війни ще до інаугурації Трампа. Іткалог до речі наразі підтримує швидку передачу зброї Україні, вважаючи, що це дасть Трампу важіль впливу на Москву на майбутніх переговорах. Вчора состоялася встріча голови офісу президента України Андрія Єрмака і ну з достаточно представительною. Американская сторона была представлена достаточно широко. Там был и избранный вице-президент Венц, и будущий советник президента США по национальной безопасности Уолс, и генерал Кит Келлок. Но я вот лично думаю, вот мое мнение по поводу этой встречи что, скорее всего, там она не имела характера каких-либо переговоров. То есть э, украинская сторона не заявляла как-то о своих там, позициях, требованиях. Выдали инструкцию, сказали ознакомиться и вступать и Ну Вот вы снимаете с языка. Им сразу, видимо, намекнули, что не надо тут строить из себя видных государственных и военных деятелей, знатных геополитиков и геостратегов. А теперь, типа, как было сказано, а теперь слушайте, что мы вам да. скажем. И вот, видимо, были выдвинуты требования будущей администрации Дональда Трампа, как они представляют себе завершение конфликта на Украине и что по этому поводу должна делать Украина. И тут же было сказано, никаких возражений, никаких возражений. Как известно в известном анекдоте, да? Иди Домой. Мама, я замерз. Нет, ты хочешь кушать. То есть им сказано четко и ясно, что не извольте выполнять. Да, и по всей видимости, опять-таки, завершение конфликта на Украине, но ну, опять-таки сугубо по моим оценкам, должно выглядеть как безусловная победа дипломатии Соединенных Штатов и лично, и лично Дональда Трампа, это первый момент. Но в то же время, видимо, они постараются, чтобы это не выглядело таким уж сокрушительным поражением Украины, ну, видимо, за счет риторики. И э, все-таки. Это, безусловно, будет предметом переговоров, но американская сторона, на мой взгляд, постарается, чтобы это и не выглядело как блистательная победа Российской Федерации. Одним из ключевых и дискуссийных вопросов на встрече в Вашингтоне стала перспектива членства Украины в НАТО. Президент Зеленский назвал это критично важной гарантией безопасности. Але команда Трампа поставилася до ідеї скептично, пишуть агенції, українська сторона виступає за повне відновлення територіальної цілісності, вважаючи будь-які компроміси щодо суверенітету неприйнятними. Але чи дослухається до цього Дональд Трамп, питання поки відкрите.